Когда ты увидел, что следующая мысль неизвестна, она просто возникает. Это означает, что каждая мысль просто данность. То есть никто их не выбирает, никто не создает. Это просто приходит, уходит. Они просто приходят, уходят. Просто вот данностью происходит. Тебе нужно укрепиться в этом осознании. В осознании того, что каждая мысль – это данность. То есть там нету никого, кто бы выбирал. Это просто процесс, который происходит сам по себе. Как сердцебиение. То, что сердцебиение бьется, это разве не данность? Такая же данность. Это просто происходит. Клетки в теле делятся. Просто происходит. Мысли просто происходят. Данность. Абсолютно все мысли. Нет между ними отличий. Как только ты увидишь, вот как на одно мгновение это происходит, ты поймешь, как это происходит вечно. Потому что это одно мгновение и есть вечность. Ты должен осознавать, и исходя из той конструкции мира, которая у тебя есть, конструкция мира должна быть трансформирована. И мы начнем, если фиксировать приборами, будет слово за словом, слово за словом. Нет такого, что нету ни одного человека, кто говорит, не знаю, за одно слово сразу 50 или 100. То есть это всегда будет ложь. Человек может так говорить, типа, я могу за одно мгновение сказать 50 слов. Вот это, по сути, вот все люди так и делают. Вот это примерно так и звучит. Когда они вот, что угодно могут говорить. Там, если начинаешь ты это рассматривать, то выясняется правда, истина, в которой каждый человек среди 8 миллиардов может только одно слово говорить в одно мгновение. То есть слова выходят последовательно. То есть они идут последовательно, друг за другом. Мысли происходят последовательно, друг за другом. И это просто истина. Тебе в этом надо укрепиться. После того, как ты укрепился в этом, тебе надо, окей, эти слова идут последовательно, друг за другом. Кто, что их создает, как устроен этот процесс, почему эти слова? Ведь столько слов, столько миллиардов слов, столько всего, да, почему именно эти слова происходят, почему именно эти мысли? Условно, как этот вообще процесс технически устроен. И ты также осознаванием смотришь, что известна только текущая мысль. Следующая мысль неизвестна. Когда становится известно? Когда приходит.